Так, ну человек прошел. Я вот что-то здесь говорил, понятно. Ну, даже вот с этим человеком сейчас немножко перекинулись. Я ему сказал, что записываю видео такие. В общем, заключение, ну, какое-то уже можно, к чему я это все говорил. В общем, заключение, которое делаю я, ну, какое-то время назад вот был человек один, тоже человек науки, истории и так далее, теоретик, он такую концепцию, скажем так, заявлял, что есть центр цивилизации, это западная цивилизация, это Америка, там Великобритания, Европа, вот это все. А есть еще периферия. Периферия — это как раз вот Россия как раз попадает в периферию. Это при том, что у нее был такой потенциал после Советского Союза. Но при всем при этом Россия действительно как бы рассматривалась как периферия. Ее использовали, и такое вот к ней было отношение. То есть как бы просто я здесь объяснял про капитализм, социализм, про идеологии личного успеха, которые необходимы для поддержания идеологии вот этой вот, которая поддерживает режим именно правящих классов. И есть еще идеология там социальной справедливости, которая наоборот подрывает. То есть она в этом смысле утопическая. То есть, ну вот, скажем так, многие, я думал на словом некоторые, многие, я думаю, что многие как раз люди, которые связаны с какими-то достижениями в социальных науках, они были воспитаны, взращены и заработали весь свой вот этот вот, скажем так, статусный багаж именно в условиях России, которая развивалась как периферийная вот эта вот сторона под Западом. То есть, соответственно, они мировоззренчески веруют в некое, как сказать, непогрешимость, что ли, Запада. То есть внутренне они, естественно, закрывают глаза на многие как бы факты и вещи, которые не вписываются в их структуру мира. Вот эта вот вещь, это как бы психологи. Психологи сделали такое однажды заключение в одном исследовании, я когда давно уже читал про него, что вот таким образом это работает. Почему люди не обращают, то есть, как сказать, там, игнорируя критическое мышление, которое у них, наверное, ну, наверняка должно быть, потому что это люди, так сказать, из науки. Почему они игнорируют его, закрывают глаза на некоторые факты? Вот как раз поэтому. Потому что они не хотят, просто чисто психологическая вещь, подсознательно они избегают, так сказать, осмысления этих фактов. Они просто закрывают на них глаза. И этим очень хорошо пользуется как раз западная идеология. На самом-то деле. Взращенные в западной идеологии эти люди, они, естественно, вот будут называть такие программы, как наследники, куклу наследника Тути, чисто такими ангажированными и вообще не принимать их, как сказать, во внимание. То есть, вот как человек науки, даже ангажированные передачи можно принимать во внимание и изучать их, и смотреть, что там есть ангажированное, а что есть фактическое, полезное для осмысления, скажем так. Потому что, вот, например, такой простой интересный факт. Я не то что регулярно, я стараюсь их смотреть. Они поздно вечером каждый день.
фактически проходят. Ну, правда, вот и были повторения. Например, было интересное заключение, которое я услышал там, о том, что практически все лидеры Европы, европейских государств, они так или иначе связаны с Америкой. То есть либо учились в Америке, либо входят в какие-то вот эти глобалистские организации. Я сейчас вот название не могу привести, но там приводилось там какие-то клубы, ну, типа Бильдербергский клуб, что-то такое. Но это не он точно, потому что тут, то есть какие-то сообщества, в которые эти люди вхожи, скажем так, и в рамках которых они, соответственно, и производят свою политическую деятельность. То есть, по сути, ну, то есть заключение это делалось такое, я с ним согласен, что люди эти, они, по сути, являются агентами Америки. Агентами Америки, они насажены вот на... То есть там в Восточной Европе там вообще сплошь и рядом все президенты, там за редким исключением, ну, какие-нибудь выпускники американских вузов. То есть а человек, который там учился, он уже становится в определенном смысле, это мягкая сила, так называемая технология мягкой силы. И эти люди становятся уже ангажированными Западом. И они становятся президентами, и что они делают? Они не работают на благо своей страны. Они работают в рамках именно вот этой системы, которая создается как бы негласным образом Америкой. Ну, вот то же самое происходит вот так сказать, с людьми, с теоретиками, с этими. Я, опять же, их уважаю, но, извините, я понимаю в то же время, что вы работаете именно в этой идеологии, как бы как тот же самый агент. И так просто они сейчас вот не исчезнут. То есть люди, они вообще не меняются, они не тут свое мировоззрение, чтобы кто-то изменил, ну, не знаю, это только единицы могут изменить свое мировоззрение, скажем так. Хотя после перестройки, к моему удивлению, массово произошло изменение мировоззрения людей. К моему большому удивлению вообще. Как это так происходит? Вот именно в этом случае оно произошло. А вот сейчас, допустим, оно не происходит. То есть есть центр, все несознательно, наверное, скорее несознательно, подсознательно все-таки хотят верить в этот центр и, как сказать-то, и быть, чтобы это было основой их мировоззрения, скажем так, мировоззренческой позиции, когда там, ну, то есть он более хорошие методы, более научные и так далее. Но есть еще критическое мышление, которое говорит: вот посмотрите, что говорит этот человек. Пожалуйста, вот вам видеозапись. И это факт, от которого вот факты из биографии, он делал то-то, то-то и то-то, и никуда вы от этих фактов не денетесь. А откидывать этот факт и не обращать на него внимания только потому, что он звучит в ангажированной передаче, ну, как-то это, мягко говоря, не научно. И критическое мышление здесь как бы, вот, скажем так, не хватает.